Далі будемо говорити про міжнародну політику і про міжнародну безпеку, але вже через призму Ізраїлю і України, зокрема, до нас долучається Давид Гендельман, ізраїльський військовий експерт. Давида, радий вас бачити. Доброго дня. Добрий день. Отже, Ізраїль готується до Великої війни. Чотири дні минуло від а, цього удару по Маджель Самсу. І Ізраїль поки що не завдав ніяких ударів у відповідь. Це от така собі гра на нервах у е, Лівану. Чи в принципі Ізраїль просто методично планомірно готується для того, щоб вирішити питання із Хамасом? Це не Хамасах і з так. На даний момент ізраїльське правительство по прежнему не хоче великої війни, але ответить на те, що було адже необходимо, тому. выбранные цели, которые можно поразить с расчетом, что это все-таки, хотя, хотя и приведет к ответу Хизбаллы, но надеются, что не приведет к большой войне. Ну, в принципе, действительно, три дня уже прошло, пора уже носить удар, потому что пока с этим ждали, сегодня был очередной обстрел, и в одном из кибуцев на севере Израиля был еще один погибший гражданский. То есть пока тянут, уже называется за восемь бед один ответ. Но по-прежнему пока еще, еще намерение израильского правительства не довести до большой войны, все-таки ограничиться неким более сдержанным ответом. Израиль не хочет этой войны, или просто не может ее потянуть, исключительно, через военный аспект, международный аспект? В целом, чисто военно плане, Израиль такую войну потянуть может, но проблема в том, что так как очень много лет Израильская политика относительно Хизбаллы было лишь бы не было войны, не было прямых ударов с целью сорвать наращивание возможностей. Единственное, что было, это удары по караванам оружия в Сирии. То есть в результате дошли до того, что за все эти годы Хизбалла нарастила такие военные возможности, что реально уже есть чего бояться. Израиль, разумеется, по-прежнему сильнее в военном плане, но сценарии и расчеты... Полномасштабные войны с Хизбаллой предусматривают с израильской стороны до нескольких сот убитых в тылу от ракетных обстрелов. Потому что ракетные возможности Хизбаллы это не то, что у Хамаса. Эти ракетные обороны со всем этим расчетом не справятся и сосредоточатся в основном на прикрытии критических объектов, как аэродромы, электростанции и так далее. Плюс в ходе наземного маневра полномасштабные войны несколько сот до тысячи убитых солдат на фронте разрушения в тылу, удары по инфраструктуре. То есть это по всем расчетам гораздо более тяжелый сценарий, чем война с Хамасом. Именно поэтому израильское правительство по-прежнему его не хочет. Но если, тем не менее, это произойдет, то Израиль все равно в военном плане сильнее, И где с израильской стороны будут сотни убитых, с ливанской стороны будут десятки тысяч. Но Израиль это не особо утешает, поэтому как минимум на данный момент израильское правительство все-таки Хатіла би війни. Ну гаразд, Яке тоді вирішення цього питання може бути для Ізраїлю? Зрозуміло, що е, зупинитися вже ніхто не може. Е, і Хамас, і Хазбала відчули смак крові, а разом із цим відчули смак крові і їхні е, іранські власне е, наставники. І е, як цю ситуацію взагалі можна розрулити, так щоб і вівці залишилися цілими, і вовки ситими. во это разные фронты, но есть смычка. Например, основная проблема сейчас на севере в том, что с октября продолжается конфликт низкой интенсивности с Хизбаллой, постоянно ракетные обстрелы, беспилотные, соответственно, израильские удары, выселена переграничная полоса, до 80 тысяч израильских беженцев выселены. Разумеется, ущерб экономике всему остальному бесконечно. Продолжаться не может, но вариантов это разрулить есть три. Либо самостоятельное затухание, например, если прекращается война в Газе, то Хизбалла официально уже не раз заявляла, что она в таком случае тоже прекратит. Но там проблема, что таким образом мы оставляем Хизбаллу на заборе со всеми своими военными возможностями, как они сегодня прекратили, завтра могут в любой момент возобновить. Это опасность. Второй вариант – это политическое регулирование с помощью американской челночной дипломатии. Но там тоже пока не закончится в Газе Хизбалла. Соглашение не пойдет. Плюс политическое урегулирование предусматривает израильские уступки на спорных участках на границе. А Хизбалла, даже если пообещает отвести силы, это в основном останется на бумаге, потому что мобильные отряды Радуан, даже если отведут, за 10, за 10 минут можно вернуться на мотоцикле. Основная часть личного состава Хизбалла – это жители деревень Южного Ливана, которые никуда не уйдут. И главное, никто не будет заниматься поиском и ликвидации военной инфраструктуры СБЛ на юге Ливана, не подразделения Ливанской армии, не силы ООН. То есть, по сути, это тоже поведение на заборе. Третий вариант – большая война. А на большую войну надо решиться. Ви не ви не знаходите, що тут є певні паралелі між е, е, Ізраїлем, такі ситуації, які опиняються на розтяжці, і Україною, яка як яку зараз теж починають з усіх боків дуже так потужно схиляти до, до якихось мирних переговорів із Росією? Хоча і Ізраїль розуміє, що в випадку з Хамасом і Хізболою війна може продовжитися в будь-який момент, що в Україні може продовжитися в будь-який момент, коли Путін відчує, що він вже готовий далі продовжувати цю кампанію. В этом плане есть параллельно, есть принципиальная разница. Израиль, в отличие от Украины, в военном плане сильнее своих актуальных противников. И хотя и Соединенные Штаты, и другие оказывают давление, чтобы прекратить войну, в конце концов, если Израиль сильно захочет, он может продолжать и вопреки мнению Соединенных Штатов, разумеется, пока они не решат полностью перекрыть поставки вооружений. Тем не менее, главное отличие именно в том, что Израиль в военном плане сильнее своих противников. На тлічне України, на которой разумеется, у западних гораздо зараз рычаг влияния, именно из за того, що сама помощи допомога практично не може продовжувати. Давід, от читаю Західну пресу, і телеграф написав про те, що Захід зрадив Ізраїль, США і Велика Британія обмежили продажі зброї до Ізраїлю, і це от такий собі. Примус Израилю до того, чтобы вы не начинали, ну, наконец навести лады с Хезболою и с Хамасом? На самом деле это не из-за войны с Хизбаллой, это требования западных стран прекратить войну в Газе, потому что их очень интересует гуманитарный вопрос, жертвы со стороны мирного населения в Газе. И вообще они говорят, да, на вас напали 7 октября, но пора уже заканчивать, потому что... Мирное население в газе излишне сильно страдает. Конкретно в Великобритании пока еще полного прекращения поставок не было. И вообще Великобритания не особо важный поставщик, в отличие от Соединенных Штатов, разумеется, это поставщик номер один. Там тоже какого-то полного прекращения не было. Были ограничения по некоторым категориям вооружений, как некоторые виды авиабомб. Некоторое другого вооружения, но остальное пока поступает. Но действительно, Соединенные Штаты очень пристально, скажем так, наблюдают за обстановкой, держат руку на кране. Уже мы, мы видели задержки, как и в начале весны. Часть из этого потом разрулили, часть продолжается. То есть, да, действительно, тут некоторая параллель. Западные страны, если где-то не устраивает военный конфликт, они как ни странно давят на своего союзника, а не на врага. Именно потому, что против союзников у них гораздо больше рычаг. В конце концов, если взять того же Путина, давить на него Соединенным Штатам сложно, а на Украину очень просто. Достаточно сократить поставки вооружений, и уже давление оказывается то же самое и на Израиль. Тоді цікаво, чому в цій ситуації не тиснуть на е, Іран, адже він не такий в плані там умовно кажучи, як ви як ви кажете, потужний, як Росія, на яку особливо не натиснеш. На Іран в вашому випадку можна ж натиснути і є речаги. Е, ну власне, просто їх треба використати. Ми розуміємо, що Іран давно під санкціями, але є ще купа всього, що можна застосувати проти Ірану, аби зрештою довести йому ну власне не треба гратися в ці от проксі речі, пов'язані там із хуситами, з хамасом, з хезболою, з сірійцями. Ми ну, поставити на цьому крапку. Один фактично мутить воду на всьому близькому сході. Проблема в том, что хотя, разумеется, есть режим санкций и все прочее, в целом, как минимум, демократическая администрация в Соединенных Штатах сейчас стремится не к конфликту, а к примирению, постоянное зондирование насчет возможного возвращения к договору насчет ядерного оружия. Как минимум, текущая американская администрация заинтересована в пригашении конфликта, а не в его разбивании. Именно поэтому они давят не на противника, а на союзника, как я уже сказал. Их бы, в принципе, устроило, чтобы Израиль прекратил давить на Иран. Они особо не хотят, потому что это в своем развитии может привести к прямому военному столкновению Соединенных Штатов с Ираном. Они этого не хотят. Поэтому, опять же, все возвращается к тому, что они хотят, лишь бы было тихо. Поэтому они бы предпочли дать Ирану то, что он хочет, и вместо этого прижать Израиль, а не наоборот. Ну, але ж такі спроби намагання заховати голову в пісок, що в ізраїльському конфлікті, що в українському конфлікті, зазвичай закінчується однаково. Конфлікт тільки е затухає на якийсь час, а потім спалахує з новою силою. І невже сьогодні західні еліти, зокрема, готові закрити на це очі, щоб якийсь час отримати передишку? І що їм ця передишка може зараз дати? Адже все одно проблема не вирішена? Тут две разные проблемы. Если конкретно Россия представляет угрозу для Европы, НАТО и прочего, то конкретно Иран, в конце концов. Для Европы, не тем более для Соединенных Штатов, экзистенциальной угрозы, в отличие от Израиля, не представляет. И уже Мы несколько лет уже видели в дипломатических кругах, в, первых, в первую очередь европейских, также американских, уже расчеты на то, как, как мы будем жить с ядерным Ираном, и с, ядер, и с иранской гегемонией на Ближнем Востоке. Для них підйом це, скажем так, не приєднано, не желательно, но не конечно. Свято не собирається ради того починати какую-то очередну більшого ближнього війну. войну. Но то, що Ізраїлю це не подобається, мягко говоря, то в конце концов це проблема Ізраїлю. Ну, в такому випадку Ізраїль може сказати і Сполученим Штатам і всім іншим, якщо вам не подобається те, що ми робимо на близькому сході для власного захисту, ну так це ваші проблеми. Тим більше, що зараз Ізраїль на тлі цього загострення починає нарощувати виробництво зброєння, ракет і всього всього іншого, тому що ви розумієте, вам покластися більше не буде на кого в цій ситуації. А чи є сьогодні в Ізраїля можливості, зокрема технічні технологічні ресурсні для того, щоб от нарощувати це, це виробництво, яке власне і гарантує вашу безпеку? На самом деле военное производство, разумеется, сейчас наращивается. Это началось сразу же после начала войны 7 октября. Наращивание продолжится и дальше в разных видах вооружений. Но проблема в том, что чисто физически Израиль не может достичь полной автарки, полной независимости как от Соединенных Штатов, так и от других союзников. Чисто по физическим ограничениям не настолько большая страна. И так, в принципе, по масштабам военного производства Израиль занимает гораздо более высокая строчка в мировом рейтинге, чем можно было ожидать от такой небольшой страны. Полностью на 100% мы не можем достичь оборонной независимости, но насколько можно еще вполне можно наращивать, и далеко не все производственные мощности уже освоены на всю глубину и ширину, скажем так. Насколько можно, будем стараться, но чисто физически полностью достичь независимости от ценных штатов невозможно. Проблема в том, что они действительно... Я тім пользуються, кілька хотя регулювати кран поставок цікаво почути вашу позицію з приводу заяви Ердогана. Я розумію, що в вашому інформаційному просторі про це вже дуже багато говорили. ми Теж про це заявляли, і власне, але цікаво почути вашу позицію от з приводу того, що сказав Ердоган. готовий увійти в Ізраїль у випадку, якщо Ізраїль не припинить війну в Газі, і тут до речі, бачу повідомлення про те, що вже є звернення до членів країни НАТО, зокрема і від Ізраїлю, про те, щоб вигнати Туреччину з НАТО за такі заяви. На самом деле, пока это только пропагандистские заявления, оттуда до каких-то реальных военных шагов еще далеко. Но мы видим явную динамику. Если, в принципе, еще начиная с 2009 года, во время каждой очередной операции в Газе, Эрдоган садился на этого своего антиизраильского коня и делал еще тогда примерно такие же заявления, как сейчас, что Израиль ведет геноцид в стиле Гитлера и так далее. То же самое было тогда, но до этой войны это все ограничивалось чисто риторикой, в ходе этой войны, из-за того, что она гораздо дольше, в предыдущей предыдущая операция, мы уже увидели переход к экономическому воздействию. То есть это весной уже, в принципе, экспорт-импорт с Турции прекратился по приказу Эрдогана, в том числе даже перегрузка в турецких портах. То есть мы видим уже переход на следующий уровень, экономическое воздействие. Сейчас он уже заговорил о военном, да, туда еще далеко, в конце концов, смотря ни на что действительно, пока Турция страна НАТО сложно представить прямое военное столкновение с Израилем. Но, в принципе, ничего невозможного не бывает. Это, возможно, в своем развитии идет и до того. Пока мы еще оттуда далеки насчет призыва к НАТО изгнать Турцию, не факт. В конце концов, Турция — это вторая по величине армия в НАТО. Как раз сейчас, на фоне всего, что происходит, выгнать Турцию — это означает просто подтолкнуть ее Порону России не факт, что на это пойдет, но действительно мы видим обострение, обострение риторики, обострение конфронтации. Эрдоган снова строит из себя защитника мусульман, защитника палестинцев, и таким образом пытается заработать политические очки как внутри перед своим электоратом, так и на всем Ближнем Востоке. Тобто Ердоган намагається змагатися із е, Іраном за вплив, доводячи, що він більше може бути миротворець, ніж Іран. От Іран от не такий прогресивний, а я от, можу бути краще. Ну, конкретно по антиізраїльському направленню, вони все більше і більше зближаються. Понятно, що Іран руками проксі вже давно веде практичну війну проти Ізраїля. Ердоган пока тільки... обещает, но факт, что он уже заговорил о военном противостоянии, то есть насколько можно, он, как я уже сказал, пытается заработать политические очки, что, ну не только действительно Иран борется с сионистским образованием, скажем так, как они называют Израиль, но и он сам тоже пытается себя опять выставить защитником мусульман. В конце концов, он сам, как и слабист, он идейно происходит от тех же от мусульманських братів, принципі, принцип і Хамас, тобто для нього Хамас це не тільки політичний союзникної ідейний. Тому, понятно, що в ході такої війни становиться найвастом. Якщо, якщо дивитися зараз на ті події, які відбуваються у світі, зокрема і по виступах різних лівацьких організацій на підтримку а, гази проти війни в Ізраїлі, ми бачимо, що ці виступи затронули навіть а, такі освітні центри в Сполучених Штатах в Великій Британії. Невже такі на правду антиізраїльські і лівацькі погляди потужні? Або хто їх може підігрівати, спонсорувати, що вони так останнім часом ну, дуже потужно розквітли? Самомдіє, це про це шов десятиліттями. Просто зараз на фоні такої великої війни, розуміється, все це встихнуло з больше сіли, і той катар. он многие сотни миллионов долларов не просто так вкладывал в американские университеты и другие исламские центры, скажем так. Это все долговременная стратегическая работа и тоже крайне левое крыло демократической партии в Соединенных Штатах. Они давно ведут эту антиизраильскую политику. На самом деле просто именно из-за того, что сейчас произошла такая большая война, она все и вышла на поверхность. Процессы эти были очень долговременно. Это все произошло не вдруг. Да, цікаво дивитися за тим, як лівацькі організації виступають на підтримку Гази, і як ці лівацькі організації мовчать з приводу ситуації в Україні, адже українці ну точно потерпають в рази більше ніж те, що відбувається в газі в десятки разів. Хоча і там, і там війну цинічно порівнювати, але ми дивимося на ці події. От із власного, як то кажуть, горбочка бачимо, що. В наші міста фактично старається з лиця землі. І ті методи ведення війни, які застосовує Росія проти українців, вони геноцидального характеру. Але чомусь таких лівацьких партій у світі немає, які би захищали, наприклад, Україну і від Росії. Дивна, дивна тенденція, але з іншого боку, ми можемо теж це пояснити там тим, що в нас немає принаймні грошей, щоб хто за це заплатив лівакам. На самом деле, их, в случае палестинцев, тоже не столько интересует геноцид арабов. Это чисто антиизраильская направленность. В конце концов, те же убитые беженцы, сейчас, прямо сейчас в Судане идет война. Около 7 миллионов беженцев, гораздо больше, чем тоже в Газе. Кого это интересует, то вообще это показывают по телевизору. просто из-за того, что войну там ведет не Израиль, никому это не интересно. Аналогично Россия, Украина, там нет Израиля, это то, что в американской американских СМИ называется «No juice, No News». То есть, где нет, евреев это не интересно, ну, убивают там каких-то там арабов в Судане, но это же дни арабов убивают других, никому не интересно. Если войну ведет Израиль, это очень интересно, надо всем срочно встать против сионизма, против Израиля. Именно это их интересует. На самом деле, сами палестинцы, говоря простыми словами, в гробу они их видали, извиняюсь за выражение. Ми зараз дуже багато паралелей проводимо з тим, що відбувається в Ізраїлі. Звісно, це все дуже відмінно, але от мені здається, що на цьому тлі нашим би країнам налагодити більш тіснішу взаємодію, більш тіснішу співпрацю, зокрема у військовому технічному плані. І що перешкоджає на ваш погляд у цьому зближенню? Адже в нас вороги по факту одні й ті самі: Іран, Росія. На самом деле некоторые закулисные контакты, скажем так, есть. Но за те два года, которые шли с начала войны в Украине, можно было сделать больше. Ну, скажем так, не про все еще можно говорить, но можно было сделать больше. Израиль, кроме прочего, отказывался, во-первых, потому что многие считали, чему нас там могут научить украинцы мы в технологическом плане сами с усами. Это было неверно, как раз чисто объективно. Каждый, кто ведет такую большую войну, всегда может Учить. Я, как слегка приложивший руку к процессу, могу сказать, что в последнее время этот процесс несколько больше углубился по сравнению с тем, что было. Но полное какое-то открытое взаимодействие, как есть у Украины с другими странами по политическим причинам, пока все еще. Федерально это идти не хочет, потому что все-таки понятно, что Россия сейчас заключила союз с Ираном и прочее. Но открывать еще один... Прямой открытый фронт протистрайни против России по-прежнему считается нецелесообразным, потому что можно делать за то, что можно бы было сделать больше, но скажем так, мы работаем над этим. Оптично, але доступно. Дякую, Доведе, за можливість поговорити. Давид Гендельман був з нами, ізраїльський військовий експерт.